I'm tied to what you own. Cause it's people like me and what's outside your door. Hold on tight to what you own. Cause it's people like me and what's outside your door. Step in the ring, blaze, catch, lay bait, traps, make that train way fast. But it ain't fast, spinning up, all gonna rhyme in the way that making the rapper wanna stop with a late chat. Nobody knows when I got luck in the brain back. You couldn't even rock a show with a playback. For a record fan, rubber winners, I take that rap. One time to rap my name on a change hat. Kick out rappers, get rock on bitch. Snap, trap, rap, guys, while I'm in the place, flip, flat, sit back, cock, chit, chat, but a tick, yeah. Charge next man, 10 grand from a tick, tack. Spin down, living quick, fast with a sick chat. Shipwreck, rappers get rock when I make back. Killing him in a man, dick with a shit gas. Fill a man's guts with the face of a pickaxe. Pull from a man, a big gun, I get a late chat. Quick, fix, fish, then beat up in the crack. Rock, red, hot, rapper, they can knock about a strip. Rock, lock up in the amateur, the winner come shit. Top, rubber, dumb, mug, get dump in a chunk. Come on with the mic and a big bag of funk, chomp, honk, wanna buck on the come, knock a home, slam, dump, fuck a bucket from the back to the front. From the earliest pillaging and scheming with madmen, badmen, all the way from Derek to Camden. Challenging him and I wanna step on the track. And if it's all talking, should I get ready to lap him? Big mouth rappers get struck up in tandem. Out to lap lungs when they're openly rapping. Jump up in the back of the car and give a shot. Send up a fist, panic, kill a man with a fat pin. Hold on tight to what you own. Cause it's people like me and what's outside your door. Hold on tight to what you own. Cause it's people like me and what's outside your door. I ain't trying to prove nothing, move something. Too many man I left fit for nothing. Get battered up, whacked up, spurt for nothing. Beat down, hurt or left hurt for nothing. Blood, but that's just how things are running. When a man said he's a bad man from morning, now wait till Sunday morning. His time is in church, dressed in black morning. Nobody had a chance for warning, cause he had just been on stage performing. And certain girl them started to swarm him. After that just sounds quite alarming. One brother said you're a chief, and yes, she can tell that I'm looking beef. Cause I live around all of the pressure on the streets, but we have a new government and stress relief. Fast one and a belly, fast one and a teeth, bringing heap on anyone I'm looking to eat. Because any idiot could have drawn the gun back, lick at the barrel and make the gun crack. Me, I just stepped to the mic and I ran check. Give him the eye shot, return and I come back. Mr. Volga asked me to get track. Instead of me telling the man them to get flat. The manner that I'm living in, yes, I rep that. Anything I want in life, yes, I get that. Disrespect me, get disrespect back. Are you really from the end blood? Get that. Are you really, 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 really from the end blood? Forget that. Are you really, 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 really from the end blood? Forget that. Hold on tight to what you own. Cause it's people like me and what's outside your door.
for ya. I never sleep when comes the night, but every time I snap my fingers, I switch back into the light. My moon belongs to your sun, your fire is burning my mind. Is it love or is it lust? Something that I just can't describe. Am I the one and only? Cause you're the only one. It felt so long and lonely, waiting for you to come. It's looking bright and early, I'm willing to close my eyes. This is the unusual story, Timbo and Sunshine. Прохождение велосипедом препятствий искусственных и природных. Это вот ребята занимают. Вот у нас этот вид спорта уже около 7 лет. Так, вообще еще больше, потому что это такая цифра названа то, что уже многие знают и соревнуются вот, на протяжении этого времени, как проходят соревнования. А вообще, конец 90-х годов на Украине родился этот вид спорта. Пришло это, естественно, от основателей, это Испания, Америка. То есть там больше, да? Да, Испания, Франция. Я еще не отметил такие крупных организаторов соревнований, как и людей, которые поддерживают. И очень много профессиональных спортсменов из этих стран. Это Испания, Франция. А Украина уже выезжает, например, за пределы своей родины? Выезжает. Есть спортсмены, и у нас есть представитель Владимир Мога от БИО, от Федерации БИО, Испанской Федерации БИО. Вот и некоторые представители уже несколько лет выезжали на соревнования, проводящиеся за границей. У нас, по крайней мере, мы развиваемся. Успехи всегда есть, потому что само развитие, как мы уже начал вид спорта развиваться, он, естественно, чуть позже. Наши спортсмены не настолько еще сильны, трудно конкурировать с западными спортсменами. Но развитие есть, и на соревнованиях за границей, ну, на сегодняшний день пока нам тяжело конкурировать и занимать призовые места. Но это... В скорости это будет, главное продолжать заниматься и делать для этого что-то. Ну вот велотриал, можете вот объяснить вот как бы особенности этого вида, почему людей тянут заниматься этим видом спорта, что вот, ну, как бы испытывают спортсмены. Можно так его, да, назвать спортсменами? Да, именно спортсмены, мы и стараемся их называть, потому что они должны себя прежде всего чувствовать спортсменами. Это самое главное. Вот как в экстремальных видах спорта, адреналин, для многих это адреналин, для кого-то это смысл жизни, там, быть первым. Но прежде всего особенность, это, конечно, неординарное и нестандартное управление велосипедом. И очень красиво. Вот я даже отмечу, это очень красиво на самом деле. Особенно, когда можно провести шоу-программу для людей, показательные выступления, потому что те элементы, которые ребята могут выполнить на велосипеде, они действительно завораживают. Это действительно красиво. И большинство, кто занялся из ребят этим видом спорта, они занялись потому, что они со стороны увидели, насколько это красиво. А уже потом, когда человек достигает какого-то уровня, он действительно приходит на камни и находятся другие препятствия, чтобы пройти эти, побороться друг с другом, чтобы пройти эти соревнования, доказать себе, что он это может. Нестандартно проехать на велосипеде, препятствия взять. Ну, это очень красиво. Вот вам действительно увидеть, как это все происходит и что можно сделать на велосипеде. Вот это подталкивает ребят. И на сегодняшний день они сейчас друг с другом соревнуются. А вообще какая в основном категория людей занимается, ну, вот возраст? Я смотрю, вот это как сколько больше мужского, да? Мужчин, да, женщин нету. Это проблема, а за границей
женский велотриал уже тоже развивается, развит. Есть отдельная категория женщин. У нас очень мало девушек занимаются, но есть тоже уже начинающие спортсменки. Ну, по крайней мере, они увлекаются этим, они хотят для себя. Ну, а среди ребят, в основном молодые, да, начинают со скольки лет? От, им можно заниматься любые возрасты покорные, но физическая подготовка немаловажна. Можно заниматься с 8 лет. Фирмы, крупные фирмы-производители, которые выпускают велосипеды, специализированные для триала, выпускают велосипеды от 8 лет. Там даже 7, по-моему, или 8 лет, вот что-то такое. То есть есть велосипед для триала для 8 лет, до 10 или до 12, от 12 до 15, и профессиональные велосипеды уже такие, именно про-класса, так скажем. То есть заниматься этим может стоить. Но, естественно, на соревнованиях разбиты категории. По категориям для младших, для средних и по уровню. Для младших, для старших. Это любитель. Здесь на сегодняшний день проводится категория любитель. Допустим, это не имеет значения возрастной цен, потому что так как большое расхождение в возрасте спортсменов, кто позже начал заниматься, это для них отдельная категория, где они могут посоревноваться и получить какой-то приз там, и между собой доказать, прежде всего, что он это может этим заниматься, и у него есть стимул заниматься, продолжать дальше этими соревнованиями. А эксперты — это уже спортсмены, которые какое-то время выигрывали в любителях, но нету. Пока вообще по правилам это разделяется и по возрасту, и по уровню спортсмена. И про это спортсмены, которые 3 раза заняли первые места в экспертах. Это уже профессиональные спортсмены, для которых строятся очень сложные трассы. И это пик, это высшее достижение велотриала. А вот сколько нужно вот так реально заниматься, тренироваться, чтобы стать экспертом? Сейчас очень, очень сложно об этом говорить. Почему? Потому что уровень спортсмена иногда растет быстро. Если раньше, чтобы достичь определенного уровня, нам, даже таким там более ребятам, которые занимались раньше, начинали заниматься, не было возможности учиться у кого, все по видео, мы это все таких начальных уровнях, ну, то есть несколько лет, а сейчас на сегодняшний день иногда до экспертов ребята буквально за год могут дойти до уровня экспертов и в этой категории выступать на соревнованиях. А велосипеды такие очень дорогие? Ну, эти велосипеды достаточно дорогие, но это не показатель. На таких велосипедах можно собрать из подручных средств. То есть рама, ну, правда, у нас уже это прошло, такого нету, но рамы переваривают специально, определенная ростовка рам, специальные компоненты, там защита звезд, потому что так как вид спорта экстремальный не только для человека, но и для велосипеда. Вот, в принципе, это все можно, также эти велосипеды собрать можно собственными руками. Только знать как. В принципе, в интернете эти все данные есть, и очень много форумов, где обговаривается, как, что делается. И также можно, естественно, приобретать профессиональные, полупрофессиональные, недорогие, относительно большой спектр. Так что тут все от желания и возможностей человека. Вот сегодня сколько приехало в Никополь, ну, примерно участвующих, и какие города? Можно сказать, ну, пол Украины, ну, очень много. Киев, Днепропетровск, Харьков, я вам перечислю, Одесса, что я еще не назвал, Никополь, местные спортсмены. Давно занимаются и школа Никопольского триала известна давно. И тем более мы вот вчера приехали и с вашими ребятами занимались, ходили, как бы так разминались, можно сказать, по камушкам нас водили, где места есть, где занимаются ваши спортсмены. Достаточно очень высокий уровень никопольских спортсменов. Нашим даже спортсменам вот с Одессы было чему поучиться. Да. Спасибо. Запорожье еще город. Ну, очень много городов. Новая Каховка. Еще отмечу. А всегда вы соревнования на камнях проходят? Или еще где-то можно проводить?
вот какие-то возвышенности, да, специальные, или как? Да. Трассы, если, да, и вот я раньше говорил, природный триал, это природный триал, то есть непосредственно природные препятствия. Это камни, в лесу ли, коряги, бревна, трассы проводятся, так скажем, вот именно по природе. То есть, что нам дает мать природа, то мы используем. А в основном, иногда это не очень часто даже используют искусственные препятствия. Mm-hmm. Это специально строятся трассы для соревнований. Используется очень любимая вещь для спортсменов, только предметы, которые они обрабатывают, это так выражается. Они поддоны, бетонные плиты, кольца. Из всего этого, неважно, рейлы, трубы, узкие препятствия, ну, то есть оно очень, очень широкий спектр, из чего можно сделать сооружение, то есть трассы, и это в крытых сооружениях, то есть можно в залах проводить соревнования, можно на открытых, все зависит от погодных условий. Ну, и эти трассы, они проходят на время, да? Да, можно, это все зависит от организации. На сегодняшний день у нас нет, опять же, неофициальный вид спорта. Делаются когда-то уступки, но на сегодняшний день проходят соревнования, и трассы проходят спортсмены на время. Понятно, хорошо, спасибо большое. И давайте я посмотрю так. Александр Андросов, велотриал, организатор, да? Да. Ну, есть еще, вы можете интервью взять у ребят. Постой, просто пообщайтесь, мне кажется. У организаторов Ника Павлик, это Александр Саша взять интервью. Владимир Мелко. Которому можно стремиться. Для всех остальных.
большое. Приезжайте спасибо. Еще. Всегда приезжайте. Спасибо. И вам. Сейчас. Давай. Уровень никопольских триалистов по сравнению с прошлым годом вырос. Этому способствовало прежде всего переход на более профессиональное оборудование и непосредственные тренировки на природных трассах. Природные трассы, что это? Где это? Природные трассы – это камни, бревна. То есть, ну, не урбан, не поддоны. Все, что земля, камни, опять же. Ждем вас 6 декабря, всех, да, суббота. Хорошо. На 10 уже старт. Какая разница, поезд в 6 утра приходит, в 7? На, знаешь, выступление, что заняли наши никопольские? Давай, микрофон. Давай. Наши никопольские спортсмены заняли 2-3 место в категории эксперт. К сожалению, в категории любители они не показали себя с лучшей стороны. Там 8-9 место. Ну, в экспертах 2-3 место. Это очень хорошо. Будем ждать, что они будут участвовать скоро и в профессионалах. А в профессионалах наших кто-то представлял никогда? Нет. Ну, так и расскажи. В профессионалах Никополь не представлял ни один человек, так как еще не доросли. А кто, слышишь, а сколько всего человек было, например, и